Я вас приветствую, братья и сестры. Слава я, я подготовил проповедь, а потом думаю, э, может, я оставлю проповедь чуть-чуть. Вспомни молодость, как говорится. Потому что э, я на, на, первой, когда был, если сегодня получается у нас 40-летие, в этом году, то есть не сегодня, а получается в этом году 40-летие, то получается, что церковь в 40 лет, это было 74-й год, правильно? Да, правильно. Э -э то на десятилетие я где был? На десятилетие я был в армии, не попал. На двадцатилетие мы с Сергеем учились в, в колледже, не попали. На тридцатилетие я тоже здесь не был. И на 40-летие случайно, вот как-то, думаю, проверю интернет – Проверил интернет, смотрю, празднуется 40-летие, но я не мог попасть в этот момент, потому думаю, хоть и все равно заеду, посмотрю, как вы здесь поживаете. Но я смотрю, церковь полная, люди отделяются, говорят, два потока, то это, я вижу, что, что у вас все нормально, слава богу за это. Я 74-й 74 год... 1974 году мне было всего 11 лет, я много всего не помню, но я памяти такие есть, но она такая не твердая, я бы не стал бы на нее особенно полагаться и рассказывать, как будто я там был, как говорят люди, про дела. Я тогда, как был, мне было тогда 11 лет, получается, тогда я так наблюдал. Я помню, мы ходили, искали молитвенный дом, и в некотор... Я один дом помню, мы ходили смотреть, там такой дом заходишь с балконом, такой внутри был красивый. Но я не знаю, почему он не подошел. И в конце концов нашли этот дом. И помню, как мы собирались по лесам, по домам. Владимир Иванович очень часто собирались там в пивнях. Иногда у нас в доме собирались. Я помню, у нас на балконе эти доски лежали такие, которые, при... когда собрания, не превращались в лавочки. Два стула по сторонам и досточки, они были толстые такие, но узкие, не совсем удобные, не то, что, как мы си сейчас сидим. Но когда мы были молодые, ездили по другим церквям, лавки, это было такое обычное явление. Сидишь на них, они скользко, неудобно, не сползая, потом где-то спали, где там поднялись, они упали. Было такой, был такой момент, но сегодня Господь для нас устроил, что мы собираемся в таком доме, но на это был длинный путь. Я хотел бы просто, я слышал многие ваши свидетельства, но я хотел бы рассказать э, с моей стороны, потому что я сказал бы, что я представитель второго молодежного поколения в этой церкви. Когда мы начали собираться в том, в том домике, который был, тогда была молодежь, которая была старше нас лет на 10. Это был такой первый молодежный поток в, в этом молитвенном доме. Сергей Владимирович, если помните, там Маша, Вера, Павленки, там были, Микитюк приезжал. Ну, я не хочу все имена перечислять, потому что многие из вас не знаете, для вас это будет, может быть неинтересно. Но они были все такие, если не музыканты, то они певцы. Они были все талантливые и в слове, и в, и в музыке. И я помню, они когда брали гитару и пели, это было для нас что-то, ну, что нас было да, немного. Особенно для меня, когда мне было всего 11-12 лет, то было интересно что-то услышать, какое-то пение, потому что проповедей в таком возрасте не понимаешь. И песни тоже поешь, и вроде знаешь, но не до конца этого всего понимаешь. Было очень интересно. Но что я хотел бы сказать, что между тем ихним возрастом, ихним поколением и нашим, 10 лет которые позже, они были на 10 лет старше, а я на 10 лет позже, не было не было молодежи, не было друзей. Было так несколько человек, которые появлялись, пропадали и где-то уходили. Я не знаю, где они, но заходили и уходили. А коллектива молодежного не было. А когда ты подросток, то вы знаете, для подростков друзей иметь это очень важно. И так как друзей не было, то интерес в церковь ходить тоже пропал. И знаете, как дома, во дворе, там друзья, все интересно, весело. В церковь пройдешь, послушаешь проповедь, не с кем поговорить, все старшие, там, и, ну, было неинтересно, если так откровенно говоря, говоря. Потому что было 14 лет, может, 15, и все, это оно уже так закрутилось, уже в церковь интерес пропал, друзья такие не, не совсем хорошие были, если так мягко говоря. Но потом все это надоело, и я решил все-таки вернуться в церковь. Но, как я сказал, друзья для подростков – это очень важно. И в один день, я помню, мы были с друзьями на Левобрежной, там строилась эта гостиница к Олимпиаде. И там где-то возле гостиницы мы сидели, что-то разговаривали. И так Господь побудил, чтобы я пошел, вернулся назад в церковь. И так, как было отчетливо, я не слышал голоса Божьего, но я так отчетливо, это было для меня, что я должен идти сегодня. И было так, как будто сказано, или сейчас, или никогда. И я сразу так подумал, думаю, пойду. И оставил друзей, больше с ними никогда, уже больше дела не имел. Как-то вся эта наша компашка раз, развалилась. Я пришел сюда, но думаю, как же, друзей все-таки нет. И я только зашел через порог, тут здесь были деревянный забор, здесь были двери. И была такая традиция, когда здесь двери наши, видите, какая высота, и двери были такие жесткие. Надежда Федоровна улыбается, она все помнит это. Когда была такая традиция, что если ты чуть-чуть опоздал, и проповедник разговаривает, то надо лучше подождать за дверями, потому что, когда открываешь, тут акустика такая была, грохот такой, и все сразу обращают внимание. То люди уже стояли на улице и ждали, когда проповедь начнется или когда пение начнется. Вот. И я там встал и в дверях и стою. И оттуда подходит ко мне Коля Сиродан. Я его тогда не знал. Он ко мне подошел, поздоровался. Видите, Бог он строил, еще, еще не зашел даже в церковь, он уже дал мне друга тогда. И мы с Колей Сироданом подружились. И мы стали друзьями, и затем добавился там Ваня Антоненко, потом мы... О, Ван... Валер... Вася Антоненко, Петя Заднепровский, Петя Бучанский был такой здесь, он в Москве сейчас где-то живет. Вспомна Юра Балун был. И у нас уже собрался коллектив человек 5-7, я точно не помню. На следующий год Паша Ирсонович подъехал. И начали, начало много, много людей собираться нашего возраста. Я уже все имена сейчас по памяти не вспомню, если бы я записал, то было бы то было бы лучше. Затем на следующем потоком Сергей Арсенович подъехал. И нас, у нас коллектив уже такой собрался, я сказал бы, нашего поколения, моего возраста, человека около 30. Но у нас есть, вы знаете, как Бог делает, Он дает и наставников духовных. К тому времени подъехала э, Таня э, Днепропетровская, как ее фамилия? Полякова. И Таня Полякова, что она сделала? Она была скрипачка, она собрала нас. И когда собрала нас, она решила, это, думаю, молодежь как-то держать, собрать их вместе. И она организовала струны струнный оркестр. И мы играли на разных музыкальных инструментах. Я не, помню, я не музыкант, но тоже дали мне какую-то домбру. И я там что-то там... Мел, мелкой дробью там что-то, нет, там четыре струны. Что-то это мы, мы играли. Но сама суть была не, не в этом, сама суть была в том, что она объединила нас вместе. Также у нас были духовные наставники, Надежда Федоровна. Вот, Как-то вокруг нее мы всегда, она, или она умела собирать нас вокруг себя. Сергей Иванович был, кто еще, Я, может пропущу по памяти, не вспомню. Я помню, тогда еще это было, мы стояли как-то на, на караваевых дачах, на платформе, и Надежда Федоровна мы стоя, стоя, была с нами, и мы так стояли, молодежь. И кто-то спросил Надежду Федоровну: "Надежда Федоровна, сколько вам лет?" Она тогда сказала мне 40. И говорит, это самый лучший возраст 40 лет. А мы, нам было тогда сколько, 15 или сколько, 16? Мы думаем, 40 лет. Разве люди так долго живут? А мы уже, а уже сейчас смотришь назад, уже вспоминаешь 40 и смотришь на 40-летних, как, как на молодых. Время, время идет. Много событий прошло с тех пор. Наша молодежь начала увеличиваться. Владимир Иванович, он любил нас, молодежь, всегда поставить и дать почетное место. Он садил нас здесь спереди. Нам мы любили по трубой садиться, особенно зимой, она теплая. Платформа была здесь, она была чуть повыше. И, вот, и мы сидели под самой кафедрой, она здесь стояла. И со временем очень-очень-очень много молодежи начало приезжать. Сергей Владимирович был тогда руководителем молодежи. Вот, и, и уже, и, если сказать, 70, 75... Я начал где-то, я говорю, началось это где-то 78 год, я говорю приблизительно. И где-то 78 83-м я ушел в армию за, за 5 лет. Здесь уже молодежи было, я, я боюсь сказать, но уже было очень много. Основная масса была в церкви, я помню, молодежь. И здесь здесь садились, здесь спереди. И Господь просто так сделал, что очень много молодежи приехало, особенно западной, кто учиться, кто, кто работает, люди приезжали. Кто-то сказал, что западная – это неистекаемый источник для карьерной. Постоянно люди приезжают. И я знаю, что и сейчас с западной Украины люди приезжают сюда. Вот, и так повелось. Владимир Иванович был оттуда, и он его знали и приезжали. Тогда церквей было ж немного. Песятнических церквей было только две. Наши и Новобелищи. И три, по-моему, баптистские были. Ямская, Пухова, Красный Хутор. И на Александровской четыре. Вот. Так что выбора большого не было. И к нам сюда приезжали. Ну, для нас это было хорошо. особенно для молодежи. Потому что приезжали очень, очень крепкие христиане. И коллектив у нас тогда был очень хороший. 80, когда я ушел в армию в 85-м году, в 1983, то есть вернулся в 1985 за 83-й 85 с 83-го я точно всего не знаю, потому что я не был. Здесь был как раз Юра он вернулся, был музыкант, Филипп Савочка. Вот, они там что-то занимались, группа распалась, я помню, там Филипп там женился, что-то там было. Я когда вернулся, молодежь была не в совсем хорошем состоянии, молодежь поделилась на группы, и с Сергеем Фастовским как-то мы, Нижник его называется, или мы, мы, его называли Фастовский, я его не вижу, или он здесь, или нет. Где-то в углу, а, вот, молодец. Раньше был на улице, сейчас, уже, сейчас вошел в дом. Слава. Похолодало. Вот. Но он, Сергей, он так, он, он хоть и на улице ходит, думаешь, не слышит, он все слышит и все запоминает. И я бы, если, если бы я знал, что я буду говорить, надо было с ним встретиться для консультации, потому что я когда к нему захожу, он мне рассказывает за меня там, и за все эти вещи, которые я уже сам не помню. А у него память хорошая. Вот. И тогда мы начали заниматься молодежью, мы начали ездить в, в поездки, ходили в посещения. И очень много различных поездок таких делали, ездили и по Фастовскому направлению, и в сторону Нежинского. Таня была здесь, э, Мозговая, она тоже организовывала в том районе, она знала. А туда в, ездили мы и в Василь, Васильков по Грибы, и туда какой-то, я уже не помню все эти названия. И уже людей даже уже забыл, это давно это все было. Но мы ездили, помогали им копать огороды, помогали им дрова рубить, потому что они в то время отопление было, все дрова, может и сейчас там так топится дровами. Проводили собрания, в броварах Валя жила. И это, и эти поездки, они обобщили нас вместе. И потом Владимир Иванович, как-то он собрал всех лидеров, и и, и, и позвал меня тоже, он собирал у себя дома. Я тогда был самый молодой из них. И он тогда говорит мне, давай занимайся, давай мы поручим тебе заниматься посещением. Вот. Ну, в принципе, я уже тогда и занимался, но мы объединились, и мы очень много поездок сделали. Ездили также мы молодежью часто на свадьбы, на разные... Когда приглашали нас в гости, и мы в то время мы носили с собой аппаратуру, и если вы посмотрите на братьев нашего поколения, то они все очень крепкие. И я думаю, из-за того, что они таскали эти колонки, потому что эти колонки были такие тяжелые, и мы их на электричке, и на автобусы и везде мы, мы их таскали. Я помню, еще было в те времена Ионика, кто помнит, что это такое. Я не знаю, и до сих пор, из чего она была сделана, или свинца, или из чего. Ее, два человека ее надо было нести и не попад... далеко не занесешь. Но насилий И сегодня мы крепкие, <связать> благодаря этому. Вот. <связать> Машин не было. Все пользовались общественным транспортом. Позже там Миша Петрович появился, то у него уже была машина, это уже было намного легче. И он тогда участвовал, был музыкантом, или пел он. Тогда уже стало намного легче. До того очень много так было. И в то время Степа, он жил в этом доме, Гончарук или Гончаренко, как я уже не помню, Гончарук, он занимался молодежью. И в то время, в основном, он занимался евангелизацией, у него было такое, он был очень такой харизматического покроя, он умел зарядить, у него было столько энергии, он, он любил всегда говорить, и все так у него было с, такой, с таким огоньком, и ездили в, в евангелизации, занимался, был у нас автобус, к тому времени появился, и он постоянно занимался. Я, меньше, я мало ездил с ним, я в основном здесь был, оставался в церкви. И тогда начало было тоже какое-то духовное такое пробуждение. Я забыл, откуда оно прошло из-за одного американец, как его зовут, я уже точно не помню. Когда было, надо было все провозглашать или как там все надо было принимать. Крещение Духом Святым надо было не просить, а надо было принимать. И там и также так же самое исцеление надо было провозглашать. Но было такое духовное пробуждение. Много, людей, много с молодежи получили духовное крещение в это время. Но затем оно, как, я не помню, как-то оно остановилось. И Степан начал собираться в Америку уезжать. Вот. И к тому времени начал разваливаться Советский Союз. И когда Советский Союз начал разваливаться, то появилась возможность евангелизации такая, что мы просто не справлялись. Была у нас мужская группа, была женская группа. И ходили по разным местам, ездили и в больницах, мы проповедовали. Помню больницы, там где с раком больные люди в городе, где только они это самое мы проводили евангелизацию. Но не было руководителя молодежи. И Владимир Иванович мне говорит, давай, давай. А он мне уговаривал постоянно. Я говорю, Владимир Иванович, я не, я не, не тот человек, который нужен для, для руководителя молодежи. Но все-таки он, он знал, как добился он своего. Он собрал молодежь, мы здесь сидели. И он говорит, у нас нет руководителя молодежи, у меня есть кандидатура. Назначил мне свою кандидатуру, вызвал меня сюда все единогласно проголосовали. Все это было очень быстро, и не успел я толком это среагироваться, еще среагировать пару слов успел сказать, но Владимир Иванович это все, мягко сказать, проигнорировал. И все, и стал руководителем молодежи. Я честно вам скажу, я не считал никогда себя руководителем молодежи. Я молодежи особенно так и не руководил. Я когда стал, я сказал, вы хоть мне расскажите, что это такое. Потому что в то время мы не, такого не было, как, как сейчас. Сейчас мы знаем, что такое руководитель молодежи. В то время такого не было. Вот. И, и Сергей Владимирович был, сидел там, был под дверями, и он говорит, я тебе все расскажу, я тебе все объясню. И я после того Сергея не видел. Но так бывает. Но зато, знаете, Бог, Он свое дело знает. Бог любит людей, иногда часто использует людей, Которые не имеют плана. Когда люди имеют свой план, свое ведение, они часто являются помехой на Божьем пути. И потому ему лучше избрать человека, который не знает, чем, чем иногда избрать того, который знает, но знает не то, что надо. И вот я был таким человеком, который не знает. я, я немножко начал волноваться, что, как, как это все будет что делать, чем мы будем заниматься. Но Бог устраивает так, церковь, если вы знаете, это не просто люди собравшиеся. Церковь, Писание сравнивает нас с телом. И у тела, оно каждый орган имеет свою работу. Рука знает, что ей делать, я вот сейчас стою, я же не думаю, рука дел, занимается, своей, голова поворачивается, глаза смотрят, уши слушают, ноги под, под, подвели меня сюда, я не думаю, не сказал ногам своим, давайте подойдите сюда. Так устроено, и так же самое и церковь, она устроена как организм. Люди стали сами ко мне подходить и говорят, я помню, Люба Федорчук была, она говорит, давайте будем заниматься там со стихами, я точно не помню там декламации, я говорю, давай мы, я буду, соберу людей, мы будем заниматься на воскресенье, по воскресенье, по молодежным будем делать. Я говорю, давай. Другой человек подходит, говорит, давай будем это делать, давай. Другой подходит, предлагает, посмотрим хорошая идея, откуда они, это, откуда они это все додумались, они все это думали, они все это предлагали, и просто координировал просто, и, и сам участвовал, вместе, и вместе с ними ездил, вот такая в основном была руководящая должность. Потому и сказать, что руководитель я бы, не, я бы не стал бы, но соглашался в основном со всем хорошим, что предлагали. В то время же появился и Алеша Сафонов, и Сергей Титер. Они тогда были студентами, молодыми. Я хотел бы увидеть. Их нет здесь. Сережа Титер у но вы его знаете, вам не, не надо его представлять, они, вы, вы их знаете. Они тогда еще совсем были молодыми, только начали ходить в церковь, Сергей приехал, поступил учиться. И они, знаете, студенты, у них много энергии, у них есть время, у них так все это, им это больше дается. И вот и они начали тоже разные идеи, говорят, почему мы собираемся молодежи после собрания? Давай сделаем день, выберем день и будем собираться в молодежный вечер. Я думаю, ну давай. Вот почему так вот не, сам не додумался. А зачем мне думать, если есть умные люди, другие мудрые люди? Бог дает людям. И мы так начали собираться, и постепенно с этого момента мы более организовались и и много много чего делали, и и Бог давал мудрости, и энергии, и талантливых людей, правильных людей тоже давал. Вот, но у нас что было недостаток? У нас не было у нас не было, учеб, не было учеб. Один библейский колледж или библейская школа была баптистская где-то в Москве или как она называется, семинария. Тогда попасть было почти невозможно, и то, по-моему, она была заочная. А хотелось бы, когда-то знаете, мы как в библии то знались, молодые, память была хорошая, хорошо запоминали, но свести это все вместе у нас немножко не хватало для этого. И поэтому пойти в библейский колледж очень хотелось. Но ну и в то время, когда Советский Союз развалился, появился здесь библейский колледж Иакова. И я пошел туда с Пашей, мы это пошли, начали учиться, и потом Миколог Каленик Владимирович тоже присоединился. Я не знаю, что они вам рассказывают, какие они там были хорошие ученики, но я вам по секрету скажу, мы сидели все на задней партии. Они, думают, может, говорят, что на передней сидели, но про меня на всяком полгода, да. Ну, даже в библейских колледжах бывает дедовщина, знаете, дедушки сидели сзади, там кондиционер был, а там э, сидела молодежь, вот, но учились и, и очень хорошие были преподаватели. Затем появилась возможность, когда Владимир Иванович, был пастором, у него были связи с Англией и с, и с, и с директором библейского колледжа, и он э, предложил Сергею Александровичу потом мне поехать учиться. И когда надо было учиться, и мне надо было передать молодежные дела, и Сергей, Сергей Титер, и Алеша сафонова они были кандидатами, и Алексей согласился, и мы это все передали, Алексей Сафонов, старому руководителю молодежи. Вот, мы уехали учиться, в то время молодежь была намного постарше по возрасту, чем сейчас. Сейчас молодежь, она очень молодая, а тогда средний возраст был около 20-25, даже до 30 лет. И я недавно, у меня пару лет назад, я нашел тетрадь, у меня, потому что как руководителем молодежи у меня была молодежная касса, и люди сдавали, и у меня список был. И я посмотрел список пронумерованных, я не помню точное число, 130 с лишним человек было. И это, я скажу вам, это был где-то какой год, 92-й, и с 78-го, это столько, за 14 лет, все, все переменилось. Бог дал столько молодежи, дал столько друзей, что и сейчас я часто бывает езжу по работе, мне нужно в Америку ездить раз в год. И я всегда, когда езжу в разных штатах, каждый год в разные штаты, и там везде наше наши братства, наши друзья, которые были, и мы всегда собираемся и встретимся, и вспоминаем молодость. В этом году я заезжал в Сиэтл, там Заднепровский, Павел, Людер Сиродан собрались там, и еще был Лысак Коля, если вы помните, Балунов, Лариса Балунмуш, и мы хорошо провели время. Затем съездил еще в Портланд, там недалеко, и там Рословый всех встретил. Вы знаете, везде есть друзья, и не просто друзья, а такие друзья, хорошие друзья, не просто с которыми привет-привет, а у которых можно становиться, которые с радостью тебя принимают. Я когда зашел к Рослову, я говорю, «Коле, Толик, я к тебе заеду на, на, на вечер, Это, давай встретимся. Я зашел туда, а там человек 30, наверное, ожидает. Это говорит о том, какие, какие друзья. Вот Господь дает нам друзей, дает нам друг друга. Если я вам скажу одно, что некоторые люди, они себя чувствуют в церкви забытыми. У меня нет друзей, у меня, меня никто не вспоминает, меня забыли, я вот пришел, никто со мной не поздоровался, меня не было целую неделю или месяц, никто мне не позвонил. Вы знаете, такие мысли, они приходят. И знаете, кто в этом виноват? Вы сами в этом виноваты. Я, у меня тоже раз как-то было такое, нашло, я не знаю чего, обычно у меня такого нету, такой меланхолии, но раз как-то так пришлось, и несколько недель я не был в церкви, здесь когда ходил, и мне это самое, пришло такое, думаю, никто не позвонил, и друзья не позвонили, и с церкви никто, был тогда служителем здесь, никто, ни, ни, вообще никого не интересовало, месяц не был, никто не, не спросил. Я специально уже затянул по месяц, начал по другим церквям. Никто это сам не спросил. И так начало, начинается вот это всякая, знаете, вот такая нехорошая мысль. А вы знаете, я вот не совсем духовно, может, вы скажете. Но так получилось. Я слушал радио, и там пелась песня. И песня советская, эта песня. И там такие слова были. И как они как для меня прозвучали. И там говорят, слова такие, что если хочешь, чтобы тебя на земле не теряли, постарайся себя не терять. И я вот это так вот, оно мне так дошло, и я так понял с тех пор. Если ты хочешь, чтобы тебя, ты церкви не потерялся среди своих друзей, среди братьев и сестер, то постарайся сам себя не потерять. Старайся иметь друзей, потому что Господь дает друзей, пользуйся друзьями, пользуйся тем, что Господь дает. И эта церковь, то, что здесь Господь дает, и тех проповедников, каких вы имеете, и служителей, и, и все это общение, это, этому цены Правильно сложить нельзя. И потому я рад опять к вам приехать, рад вас опять увидеть и побыть как у себя дома.